합니다. Святой и милостивый, любвеобильный Отче Божий наш, мы благодарим Тебя. 예수님의 십자가의 보혈로 값없이 저희들의 죄를 또 구원하여 주시고 Господь, Ты, пролитая драгоценной кровью на кресте, спас нас. 또 저희들을 주님의 자녀 삼아 주시는 또 진심으로 감사를 드립니다. Благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты сделал нас чадами Своими. 또 저희들 너무나도 연약하고 또 부족하지만 또 저희들을 또 사용하셔서 또 주님의 뜻을 또 이루어 가주심에 또 감사를 드립니다. Хоть мы и слабы, Господь, хоть мы и немощны, но благодарим Тебя за то, что Ты даешь нам возделывать дело Твое, Господь, и благодарим Тебя за дарованную такую возможность нам. 또 저희들을 고아처럼 내버려 두지 않으시고 또 주님의 몸된 교회를 허락하여 주셔서 또 그곳에서 또 저희들이 온전하게 자라날 수 있도록 또 공급하여 주시고 또 저희들이 나아가야 될 길을 또 밝게 비춰주시며 감사를 드립니다. Господь, Ты не отбросил нас, но Ты, собрав нас к себе, даешь нам возможность также прилепиться после нашего спасения, прилепиться к телесной церкви Твоей, Господь, наполняться и наставляться Словом Твоим, и также освещаешь путь, по которому нам следует идти, Господь. 저희들이 구원받은 이후에 또 주님의 뜻 가운데 살아가는 삶을 살아감으로 또 하나님이 보시기에 합당한 열매 맺는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, помоги, чтобы наша жизнь стала той жизнью, которая будет приносить плоды, и через которую мы сможем свидетельствовать о Тебе в этом мире. 특별히 우리에게 하나님께서 또 복음을 또 전할 부탁을 하셨습니다. Господь, также Ты дал нам дело, велел нам дело проповеди Евангелия. 주님 보시기에 정말 주님 오실 때가 얼마 남지 않은 마지막 때의 끝을 저희들 살아가고 있습니다. Господь, мы живем в конце этого мира, также кончины всего этого мира. 이 세상을 바라보시는 하나님의 마음이 더 간절하고 더 애가 탈 거라고 생각을 합니다. Господь, мы думаем, что Твое сердце сейчас, оно полностью еще более разрывается, смотря на этот мир, наблюдая за этим миром. 저희 또한 주님의 마음을 가질 수 있도록 도와주시고 Господь, также помоги, чтобы мы имели Твое сердце. 또 주님의 마음으로 주변의 영혼들을 불쌍히 바라볼 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И, Господь, просим Тебя, чтобы мы могли смотреть на людей, на окружающих нас людей тем сердцем, полученным от Тебя. 그래서 주님 앞에 서기 전까지 한 영혼이라도 더 주님 앞으로 또 인도하는 그러한 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы Ты хоть одну душу до пришествия Твоего, чтобы одна душа хотя бы потерянная могла прийти к Тебе, Господь. 세상이 많이 혼란스럽습니다. Сейчас мир находится в хаотичном положении. 이 가운데에서 또 세계에 있는 저희들의 주님의 교회들을 지켜주시고 В этой ситуации просим Тебя, сохрани и соблюди церкви наши. 또 형제자매님들의 마음과 생각을 붙잡아 주시고 И также просим Тебя, соблюди и сохрани сердца наших братьев и сестер. 어떠한 상황 가운데에서도 또 주님의 말씀을 의지하며 또 믿음 위에 굳게 세워질 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Какой бы они ситуации ни находились, Господь, просим Тебя, чтобы они стояли твердо на своих ногах и также твердо, непоколебимо в вере. 특별히 키르기즈스탄의 많은 영혼들이 또 주님 품으로 돌아올 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. И искренне просим Тебя, Господь, помоги, чтобы многие потерянные души в Кыргызстане могли обратиться заново к Тебе. 다음 주부터 또 키르기즈스탄에 있는 교회들이 또 집회가 진행이 됩니다. Также с завтрашнего дня в церквях Кыргызстана начнутся семинары. 또 까라발타와 도크마카 칸트 교회에서 또 하나님의 은혜의 복음이 증거가 됩니다. Господь, в Карабалтинской, Токмакской и Канской церкви завтрашнего дня будет проповедоваться истинная любовь и Евангелие 그 Твоего. 가운데 많은 영혼들이 함께 할 수 있도록 인도하여 주시고 Господь, просим Тебя, чтобы в это время Ты прибыл вместе с нами. 주님께서 전도의 문을 열어 주셔서 또 많은 영혼들이 말씀을 듣고 구원받는 역사가 나타날 수 있도록 인도해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, веди нас и сделай так, чтобы многие души через прослушивание этого слова могли обратиться к Тебе, Господь. 또 교회 가운데 있지만 아직 구원의 확신을 얻지 못한 분들도 이번 집회를 통해서 꼭 구원의 확신을 얻고
천국의 소망을 가질 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Господь, также веди нас для того, чтобы также и до сих пор не спасенные люди, которые находятся в нашей церкви, через прослушивание этого слова могли также утвердиться во своем 그리고 спасении. 마땅히 모든 성도들이 천국 잔치에 함께 참여할 수 있도록 도와주시고 И также, Господь, помоги, чтобы все мы могли присутствовать и быть на пиршестве, на царстве Твоем, Господь. 복음 안에서 마음이 하나가 되어 하나님의 역사가 힘있게 나타날 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Господь, просим, веди нас для того, чтобы мы стали едины в Твоем деле, также в проповеди Твоего Евангелия. 오늘 증거되는 말씀을 통해서 또 마음 가운데 하나님이 주시는 교훈을 담아갈 수 있도록 도와주시고 И также через сегодняшнее слово, Господь, просим Тебя, помоги, чтобы мы могли наполниться наставлением, которое даровано от Тебя. 하나님의 뜻이 무엇인지를 알고 그 뜻 가운데 순종하며 나아갈 수 있는 우리 형제자매님들이 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Господь, просим Тебя, чтобы наши братья и сестры стали таковыми, которые также будут послушаться этому слову и будут ведомы этим словом. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 감사하며 С 기도드렸습니다. благодарением молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Откроем Библии. 마태복음 22장. Матфея 22 глава. 마태복음 22장. Матфея, Новый Завет, 22 глава. 마태복음 22장 1절로 14절까지. С 1 по 14 стихи. 1절부터 14절까지 같이 한번 읽도록. 좀 긴데요. 같이 한번 읽어볼까요? Это длинное местописание, но все равно вместе прочитаем. От Матфея 22 глава, с 1 по 14 стихи. Если нашли, вместе прочитаем. Иисус, продолжая говорить им притчами, сказал: «Царство небесное подобно человеку-царю, который сделал брачный пир для сына своего, и послал рабов своих звать званных на брачный пир, и не хотели прийти. Опять послал других рабов, сказав: скажите званым, вот я приготовил обед мой, тельцы мои, и что откормлено, заколото и все готово. Приходите на брачный пир». Но они, пренебрегши то, пошли кто на поле свое, а кто на торговлю свою. Прочие же, схватив рабов его, оскорбили и убили их. Услышав о сем, царь разгневался и, послав войско свои, истребил убийц онных и сжег город их. И тогда говорит он рабам своим: брачный пир готов, а званые не были достойны. Итак, пойдите на распутие, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. И рабы те, выйдя на дороги, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых. Брачный пир наполнился вожелающими. Царь, войдя посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетого не в брачную одежду, и говорит ему: «Друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде?» Он же молчал. Тогда сказал царь слугам: связав ему руки и ноги, возьмите его и бросьте во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов, ибо много званых, а мало избранных. 네. 이 본문 말씀은 Это заглавие, эти стихи. 예수님께서 이제 십자가에 이제 못 박히시기 전에 죽음을 앞두시고 이제 예루살렘의 이제 유대인들과 또 종교가들에게 이제 세 가지 비유를 통해서 말씀하신 이제 사건입니다. Это событие о том, что перед смертью на кресте Иисус рассказал притчу иудейским религиозным деятелям и также об этой притче. 특별히 이제 세 가지 비유를 말씀하셨는데 이 혼인 잔치의 비유는 세 번째로 하신 비유예요. На самом деле он говорил 3 притчи, но из 3 притч это третья. 이 비유의 내용은 결국엔 이제 이스라엘 민족들이 복음을 배척한 결과 또 형벌을 받을 것과 또 이 복음을 배척한 이스라엘 민족이 이제 배척한 이 복음이 이제 이방인들에게 전해질 거다라는 것을 비유로서 말씀해 주시는 것입니다. Эта притча говорит нам о том, что израильтяне будут осуждены за то, что они отвергли Христа, и Евангелие и будут преданы, и Евангелие будет предано язычникам. 그리고 복음이 전해지는 가운데에서 나타날 중요한 일들,
사건들을 이제 교훈하고 있는 내용입니다. И этот смысл учит нас важным вещам, которые появятся во время проповеди Евангелия. 굉장히 중요한 이제 본문 중에 하나입니다. Здесь очень важный смысл скрыт. 구원받지 않은 사람들에게 Для неспасенных людей, 또 구원받은 사람들에게 также для спасенных людей, 모두에게 이제 필요한 말씀입니다. для всех надобное слово. 여기서 이제 어떤 한 임금이 잔치를 베풀었어요. Здесь один царь призвал к себе на вечере, на пир. 잔치는 아주 좋고 아주 즐거운 것입니다. И пир, брачный пир, это наилучшее, это веселое место. В действительности это радостное место. 특별히 이제 혼인 잔치라고 그랬죠. И также здесь сказано царский пир, да? 혼인 잔치에 가면 무엇이 있습니까? Если царский пир, брачный пир, что там есть? 멋있는 신랑이 있고 Конечно же, есть красивый жених, 또 아름다운 신부가 있고 и красивая невеста есть, 맛있는 음식이 있고 и вкусная еда есть, 또 기쁨과 즐거움이 있는 시간이죠. радость и также веселье есть. 그리고 그 진치에 가서 같이 즐기고 맛있는 걸 먹으면서 또 이제 어려운 일들은 또 잠시 좀 잊어버리게 되죠. Люди могут пойти на этот пир, на этот праздник, поесть, выпить и повеселиться, и на время забыть о жизненных невзгодах и заботах. 잔치는 즐거운 겁니다. Пир – это место радости. 그리고 키르기즈스탄 잔치 정말 좋아하잖아요. И также в Кыргызстане вот застолье, пиры, какие-то пиршества очень любят. 그런데 Но 중요한 거는 인간이 베푸른 잔치는 몇 시간 만에 끝나버린다는 거예요. самое важное то, что человеческое застолье заканчивается буквально через несколько часов. 그 잔치가 끝나면 И если этот пир закончится, 답답한 현실로 이제 돌아가게 되어 있어요. когда пир закончится, этот пир в этом мире, мы должны вернуться к разочаровывающему и болезненной реальности нашей жизни. 이것이 세상에서의 잔치입니다. Это мирской пир. 마찬가지로 Точно так же 이 세상 사람들은 죄로 말미암아 이 저주받은 땅에 살아가면서 также живя в этом мире проклятой, 오직 하나님을 찾지 않고 오직 유신적인 만족과 즐거움을 얻기 위해서 노력하고 또 수고하면서 살아갑니다. люди, живя в этом мире, не ищут Бога в стране. Они также довольствуются какими-то физическими удовольствиями, физическими своими пожеланиями. 그렇게 즐거움을 찾으려고 노력을 하면 살아가지만 Хоть и человек, усердствуя, живет для того, чтобы постичь какую-то радость и веселье, 머지않아서 질병이 찾아오게 되고 но рано или поздно какая-то болезнь к нему приходит. 고통이 찾아오게 되고 Приходит также страдание. 또 죽음을 맞이하게 되죠. Печаль приходит, и в конце концов смерть к нему приходит. 이 세상에서는 그 어떤 참된 행복과 참된 평안과 참된 만족을 얻을 수가 없습니다. В этом мире какую-то истинную радость и истинное счастье приобрести невозможно. 근데 예수님께서는 Но Иисус, 본문 말씀처럼 천국은 마치 자기 아들을 위하여 혼인잔치를 베푼 어떤 임금과 같으니라라고 말씀하셨습니다. А Иисус сказал во 2 стихе: «Царство небесное подобно человеку, царю, который сделал брачный пир для сына своего». 2절 말씀이죠. Это 2 стих. 여기서 임금은 누구일까요? Кто такой царь? 이 비유에서 임금은 누구를 가리킬까요? Когда сравниваем царя, царь кто такой? 하나님을 가르치겠죠. Царь наставляет нас и показывает пример Бога. 그리고 아들은 누구일까요? А кто такой сын? 아들은 예수님이시죠. Сын означает Иисус Христос. 이 잔치는 하나님께서 예수 그리스도로 말미암아 하나님께서 베푸신 잔치입니다. Это праздник, данный Богом через Иисуса Христа. 자, 이 잔치는 인간이 베푼 잔치와는 다릅니다. Но в отличие от человеческого пира, этот праздник отличается, он особый. 단 몇 시간 만에 끝나는 게 아니에요. Этот праздник не заканчивается через несколько часов. 하나님의 잔치에는 하나님의 풍성하신 은혜가 있습니다. На Божьем празднике есть обильная благодать, на Божьем пире есть обильная благодать. 그리고 이 잔치에 들어가서 이 잔치에 한번 참여하게 되면은 영원한 만족과 영원한 기쁨과 영원한 즐거움이 주어지게 되죠. Одно участие, одно застолье лишь в этом пире и в этом празднике приносит вечную радость и удовлетворение вечное. 얼마나 좋은 잔치겠어요, 그렇죠? Насколько же это наилучший праздник, да? 그래서 3절에 Поэтому в 3 стихе
같이 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «И послал рабов своих звать званных на брачный пир, и не хотели прийти». 그래서 임금이 종들을 보내서 청한 사람들을 혼인잔치에 초대를 했습니다. Итак, царь послал своих слуг пригласить званных, гостей своих. 문제가 생겼어요. Но возникла проблема. 그 청한 사람들이 오기를 싫어하며 Но эти люди, призванные, они не захотели приходить. Отказались. 잔치에 오라고 청했는데 그 잔치를 거절을 했습니다. Их позвали на пиршество, но они отклонили это приглашение. 자, 그런데 Но 임금은 다시 다른 종을 보내요. царь отправляет еще других слуг. 그래서 청한 사람들에게 다시 간절히 잔치에 오소서라고 청합니다. Поэтому званным обратно искренне просит, чтобы они донесли до них, что он их ждет, и чтобы пригласили их. 모든 것을 다 갖추었으니 Я все приготовил, все 혼인잔치에 готово. 제발 와라. Просто лишь званные, придите. 오기만 하면 된다. Просто вам нужно лишь прийти. 임금은 이 청한 사람들이 잔치에 오기를 간절히 바랬습니다. Царь действительно искренне и горячо просил тех, кого просил прийти. Он просил своих званых гостей. 모든 것을 다 준비해놨어요. Он все приготовил ради этого. 그리고 잔치를 베풀었습니다. И царь сказал: 하나님이 베푸시는 잔치는 어떠한 잔치일까요? тогда какой же праздник, который этот царь приготовил? 잔치를 베풀기 위해서는 무엇이 필요합니까? Для того, чтобы этот праздник приготовить, что нужно? 많은 희생이 필요하고 준비가 필요하고 노력이 필요하죠. Чтобы сделать этот праздник, чтобы приготовиться к этому пиршеству, нужны многие труды, многие старания, да? 하나님께서는 이 잔치를 열기 위해서 무엇이 지불되었습니까? Для того, чтобы приготовить этот пир для нас, Господь какую цену отдал? Господь что сделал? 하나님의 하나뿐밖에 없는 독생자가 십자가에서 죽으시는 지불이 치러진 잔치예요. Господь приготовил свой пир через цену дарования своего единородного Сына. 잔치를 열기 위해서 예수님이 지불이 되었습니다. Для того, чтобы этот праздник мог быть приготовлен, цена Иисуса была дарована. 그리고 이제 사람들을 초대하는 거예요. Поэтому после этого приглашали людей. 근데 사람들이 오기를 싫어했습니다. Но люди, которых призывали, не хотели прийти, они отказались. 하지만 하나님은 또 다시 종을 보냈어요. Но Господь обратно отправил этих слуг своих. 그만 보낼 만도 하잖아요. 그렇죠? Конечно же, он мог уже не отправлять. Этого было достаточно, что он отправил один. 내가 이런 큰 희생을 했는데 Я настолько потрудился 내가 잔치를 하기 위해서 이렇게 큰 것을 지불을 했는데 для того, чтобы вот этот праздник создать, для того, чтобы приготовиться к пиру, я настолько приготовился. 한번 오라고 그랬는데 안 온다라고 하면 얼마나 마음이 상하겠어요. Если ты зовешь этих гостей, и они не приходят, насколько же у тебя тяжело на сердце. 저 да? 같으면은 Если бы я был, 오지 마라. ну не приходите. 너만 손해지 뭐. Это вы что-то потеряете от этого, не я. 사람의 마음은 그럴 것 같아요. Человеческое сердце, наверное, будет таковым. 근데 하나님은 Но Господь 계속 보내시는 거예요. все время отправляет свои слуги. 어떻게 해서든지 잔치에 올 수 있도록. Любым способом для того, чтобы привести этих званых людей к пиру. 그런데 Но 5절 같이 한번 읽어볼까요? 5 стих давайте вместе прочитаем. Но они, пренебрегши то, пошли кто на поле свое, а кто на торговлю свою. 이 임금의 간절한 초청을 받은 사람들은 돌아보지를 않았어요. Те, кто получили искреннее приглашение царя, даже не оглянулись. 관심이 없었습니다. У них не было никакой заинтересованности в этом. 전혀 관심이 У 없었어요. них не было никакой заинтересованности в этом. 귀를 기울여서 들으려고 하지도 않았습니다. Они даже не пытались преклонить ухо и услышать. 그리고 어떻게 합니까? После этого что он делает? 하나는 자기 밭으로, 하나는 자기 상업으로. Что они делают? Они отправились кто на поле свое, а кто на торговлю свою. 자기 일 하기에 그냥 바쁜 거예요. Они были заняты только лишь своими делами личными. 그리고 6절에 И в 6 стихе, 같이 읽겠습니다. давайте вместе прочитаем. «Прочие же, схватив рабов его, оскорбили и убили их». 그리고 자기 일 보러 떠나지 않은 또 남는 사람들이 있었을 거 아니에요. 그렇죠? Конечно же, были те люди, которые не ушли на свою работу, остались на том месте. 그리고 да? 거기서 남은 사람들은 그 종들을 능욕하고 죽이기까지 했습니다. Те люди, которые остались на том месте, они дошли до такого, что они начали оскорблять этих слуг и даже убили их. 생각해 보세요. Сами подумайте. 왕이 잔치를 초대를 했습니다. Царь
пригласил на свое пиршество. 안 가는 것도 말이 안 되죠. Уже не идти это тоже невообразимо, да? 근데 잔치를 초청 왕이 보낸 그 종들을 죽이는 것은 이건 있을 수도 없는 일이죠. Но убивать тех слуг, которых сам царь отправил для того, чтобы их пригласить, это абсолютно уму непостижимо. 말이 안 되는 거죠. Это уму непостижимо, действительно. 그런데 이런 일이 실제로 있었습니다. Но такое дело на самом деле было. 여기서 임금의 첫 번째 초청을 받은 사람들이 누구입니까? Люди, получившие здесь первое приглашение царя, относятся к каким людям? Кому? 이스라엘 민족입니다. Это израильский народ. 이스라엘 민족은 하나님께 특별히 선택을 받은 민족입니다. Израильский народ – это тот народ, избранный народ, специально избранный народ Богом. 하나님의 은혜로 나아갈 수 있는 첫 번째 초청을 받은 Это 사람들이었어요. те, кто получил первое приглашение продолжать путь по благодати Божией и также попасть на этот пир. 그런데 그들은 하나님의 초청을 거절했습니다. Однако они отказались от приглашения. 왜냐하면 천국 복음에는 철저히 무관심했습니다. И потому что они полностью были равнодушны к Евангелию Небесному. 오직 И им было безразлично. 오직 현실적인 문제에만 빠져 있었어요. Они были угнетены только лишь настоящими своими мирскими 이 проблемами. 세상에서 잘 먹고 잘 살고 잘 되고 У них желание было в этом мире хорошо поесть, хорошо прожить. 현실적인 문제에만 가득 빠져 있었습니다. Они полностью были углублены только лишь в настоящие нынешние проблемы свои. 자신의 영혼에는 전혀 무관심했습니다. Они полностью безразлично и равнодушно относились к своей душе. 내 영혼이 지옥에 가는지 내 영혼이 천국에 가는지 그거는 전혀 무관심했었어요. Моя душа идет ли в рай или идет ли в ад, они полностью безразлично относились к этому. 그리고 Даже не думали об этом. 하나님은 이스라엘 민족에게 많은 선지자들을 보냈습니다. Поэтому Господь отправлял многих пророков израильскому народу. 세례 요한도 보냈고 Иоанна Крестителя отправлял. 하나님의 독생자도 보냈고 Также единородного сына. 그 독생자가 완성한 이 복음을 증거하는 사도들도 보냈습니다. А также послал апостолов свидетельствовать о Евангелии совершенном единородным сыном, 찬치에 오라고 чтобы они пришли на пиршество. 청하기 위해서 종들을 보낸 겁니다. А он своих пророков и также своих слуг отправлял этому народу. 근데 어떻게 했습니까? Но что они сделали? 선지자들을 죽이고 Они этих посланных пророков убивали, 하나님의 독생자를 죽이고 отвергли и убили единородного Сына Божия. 또 하나님이 독생자가 완성하신 그 복음을 증거하는 사도들을 죽이고 И также апостолов, свидетельствовавших о благодати Божией, гнали и убивали их. 하나님의 잔치에 초대하는 종들을 능욕하고 잡아서 죽였어요. Они ловили слуг Божьих, которые призывали на пиршество Божие, ловили, унижали и убивали. 그래서 27절에 В 7 стихе 같이 읽겠습니다. вместе прочитаем. «Услышав о сем, царь разгневался и послал войска свои, истребил убийц онных и сжег город их». 이 소식을 들은 임금은 어떻게 할까요? После того, когда он услышал эти новости, царь что сделал? 가만히 놔둘 수가 없죠. Он же не может просто так это оставить. 그 살인한 자들을 진멸하고 동네를 불살랐습니다. Король принял решение для того, чтобы уничтожить убийц и сжечь город. 마찬가지로 하나님께서는 하나님이 보내신 선지자들을 죽이고 또 예수 그리스도까지 십자가에 못 박혀서 죽인 이 유대인들을 용서하지 않았습니다. Точно так же Бог не простил израильтян, которые преследовали и даже убивали Божьих пророков, посланных им. 그래서 AD 70년에 Поэтому в 70 году нашей эры 로마군에 의해서 이스라엘 민족이 110만 명이 학살을 당하게 되고 через Римскую империю израильский народ был убит в количестве численности 1 100 000 человек. 100,000 성이 100 000. 예루살렘 성이 다 불타버리게 되었죠. Полный город Иерусалим был сожжен. 예수님을 십자가에 못 박여 죽인 사람들이 살아 있을 때 이스라엘은 완전히 멸망을 했습니다. Когда те люди, которые убили пророков, слуг, посланных Господом, когда они еще были живы в том городе, в этот момент Господь умертвил их. 그리고 2000년 동안 전 세계에 흩어져서 И 2000 лет они полностью жили в рассеянно по всему миру. 온갖 순환과 또 학살과 고난을 당하게 되었죠. И претерпели всевозможные страдания и кровопролитие. 자, 보십시오. Давайте посмотрим. 유대인들이 영생에서 제외된 이유가 있었어요.
У евреев было исключение в жизни. 영생을 얻을 수 있는 기회가 분명히 У 주어졌는데 них было исключение о том, что у них была возможность приобрести вечную жизнь. 이들이 영생에서 제외된 이유가 있었어요. У них была также возможность, почему они могли это сделать? 네 가지가 있었죠. 4 вещи. 첫 번째는 Первое, 오라 하였더니 오기를 싫어하거늘. почему они это не получили? Он сказал, придите, но вы не пришли. 오라 하였더니 오기를 싫어하거늘. Он призвал их, но они не захотели 초대를 прийти. 거절했습니다. Они отвергли приглашение. 오기를 싫어했죠. Они отвергли приглашение и не захотели идти. 그리고 돌아보지 않고 И также даже не оглянулись. 철저히 무관심했습니다. Полное безразличие, полное равнодушие. 영혼의 문제에는 철저하게 무관심했어요. Полное безразличие к своему состоянию души. 자기 밭으로 가고 자기 상업차로 가고 Занимаются своей работой, занимаются собственными какими-то 오직- суетными делами. 오직 눈에 보이는 자기의 일에만 빠져 있었습니다. Они были полностью погружены только лишь в свою работу, которая была перед их глазами. 그러니까 능욕하고 죽이니 Поэтому умышленно преследуя убивали. 고의로 배척했죠. Умышленно они также отвергали это. 이스라엘 백성들이 예수 그리스도를 말미암은 하나님의 은혜를 배척한 이유는 무엇이냐면 Почему же израильтяне отвергли Божью благодать через Христа? Почему же они так сделали? 결국에는 당장의 육신적이고 현실적인 부분에 눈이 완전히 어두워져 버렸어요. Потому что их глаза были затемнены при непосредственных физических каких-то и просто лишь реальных событиях, которые перед их глазами происходили. 자신의 영혼에는 요만큼도 관심이 없었습니다. У них не было никакой заинтересованности и полное безразличие было к своей душе. 하나님이 이스라엘을 선택하신 이유가 무엇입니까? В чем же причина? Почему же Господь избрал израильский народ? 이 세상에서 잘 먹고 잘 사고 잘 되게 하기 위해서 이스라엘을 선택하신 것이 아니에요. Господь не избрал Израиль для того, чтобы им дать вечные какие-то мирские какие-то благи и мирские какие-то удовлетворения. 이 세상에서 얻을 수 있는 복을 주시려고 하신 것이 아닙니다. Бог не избрал их для того, чтобы дать им мирскую какую-то благодать. 하나님께서 이스라엘 선택하신 이유는 육신을 축복하신 것이 아니라 영혼을 축복하시기 위해서 그 민족을 선택을 Бог 하셨습니다. избрал израильский народ не для того, чтобы им дать телесную какую-то благодать и телесное удовлетворение. Он избрал их для того, чтобы духовное благословение дать им. 하지만 유대인들은 하나님의 잔치의 초대를 거절을 했습니다. Но израильтяне отклонили Божие приглашение на праздник, на пир. 자 보십시오. Давайте посмотрим. 이게 유대인에게만 해당이 될까요? Это относится только лишь к евреям? 아니에요. Нет. 요한복음 3장 16절에 보면 От Иоанна 3 главе 16 стихе 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 Господь настолько возлюбил этот мир, что отдал за него единородного Сына 하나님이 Своего. 이 세상을 사랑하셨습니다. Этот мир Господь возлюбил. 유대인뿐만 아니라 Не только лишь 모든 евреев, 이방인들, всех язычников. 이 세상에 있는 모든 사람들을 사랑하셔서 그의 아들 예수 그리스도를 십자가에 내어 주셨어요. Возлюбил всех людей этого мира, и за всех людей этого мира своего единородного Сына распял на кресте Иисуса Христа. 그래서 인간의 죄를 대신 속죄하고 죽으셔서 인간이 하나님께로 영원히 나올 수 있는 길을 만들어 놓으셨습니다. Через эту жертву, через это дело совершения Евангелия, Господь открыл путь всякому человеку по вере в это Евангелие войти в Царствие Божие. 누구나 и 얻을 прийти 수 на 있는 пир. 영원한 축복을 준비해 주셨어요. Господь приготовил так, чтобы каждый мог иметь возможность получить вечную благодать от Бога. 다 준비해 놓으시고 Он все приготовил, 이 세상 사람들을 초청하시고 계시는 겁니다. Он все приготовив, ждет людей этого мира, даруя приглашение им. 놀라운 일이 생기게 되죠. Через это удивительное дело происходит. 많은 사람들이 Многие люди 오직 눈에 보이고 현실적인 문제에 완전히 마음을 빼앗겨 가지고 그 초청을 거절하고 있는 거예요. К сожалению, многие люди отвергают удивительное приглашение Бога только из-за видимых физических каких-то благ перед их глазами. 예수님께서 말씀하셨죠? Иисус сказал такие слова. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님의 나라를 볼 수가 없다. Если человек не родится свыше, не сможет увидеть Царствие Божие. 거듭나지 못하면 천국에 가지 못한다라고 예수님이 분명히 말씀하셨습니다. Иисус сказал ясно, дал понять, что если человек не родится свыше, он не увидит Царствие Божие. 근데 사람들은 거듭나는 문제에 대해서 관심이 없어요. Но люди никак не озабочены, никак не интересуются о рождении свыше. Что 보십시오. такое?
Давайте 오늘 посмотрим. 밤에 내가 당장 죽으면 Даже если сегодня ночью я умру, 나는 정말로 어디를 갈지 심각하게 고민을 하지를 않습니다. даже если я сегодня ночью умру, куда я пойду? Об этом даже серьезно не задумываются. 왜냐하면 그게 중요한 게 아니거든요. Почему? Потому что для них это не имеет важности. 교회를 다니는 많은 사람들도 그렇습니다. Потому что многие люди, которые ходят в церковь, даже 그게 таковы, 중요하지 않아요. для них это не имеет значения. 그냥 교회 다니면 마음이 편해지고 Потому что если ходят в церковь, от этого у них душа спокойна. 교회 다니면 뭔가 복 받을 것 같고 Из-за того, что они ходят в церковь, они думают, какое-то благословение 뭔가 이 получат. 세상에서 좀 더 잘 될 것 같고 Думают, что в этом мире у них все будет хорошо. 이 세상에서의 복을 바라지 하나님께서 주시려고 하는 그 영원한 복은 관심이 없습니다. Люди полностью озабочены и смотрят лишь на те благи, которые придут им с этого мира. Но ни в коем случае они не озабочены о благах, которые дарованы им от Господа, и полное безразличие проявляют к этому. 자신이 거듭나는 부분에 대해서는 자신이 지금 천국 갈지 지옥 갈지에 거기에 대한 부분에 대해서는 전혀 관심이 없어요. О проблемах того, рожден ли он свыше, о проблемах того, идет ли он в рай или ад, они полностью, им это все равно. 왜냐하면 이 세상에 하찮은 일에 너무 바쁘기 때문이에요. Потому что эти люди, многие, полностью лишь заняты своими мирскими делами. 그래서 영원한 나라에 들어갈 수 있는 하나님의 잔치를 너무 가벼운 것으로 생각을 합니다. Поэтому они считают, легко относятся к празднику, которому призывает Господь, празднику, через который они могут войти в 그럼 вечный 아무리 мир. 얘기해도 몰라요. И насколько бы ты им ни говорил, не понимают. 완전 눈이 어두워져가지고 Настолько у них замыленные 아무리 глаза. 얘기해도 몰라요. 자기랑 상관이 없다라고 생각합니다. Насколько бы ты им ни говорил, насколько бы ты не показывал им, они не считают так. Они не смотрят на себя через это. 그게 너무 안타깝죠. Конечно же, это удручает. 여기 잡아두시고 Оставьте, пожалуйста, здесь закладку. 요한 1서 15장 2장입니다. 1 Иоанна, 2 глава, откроем. 요한 1서 2장 1 Иоанна, 요한 1서 2장 15절로 17절 книга 1 Иоанна, 2 глава. Книга 1 Иоанна, 2 глава, с 15 по 17 стихи. 같이 읽겠습니다. 180 страница, 181 страница с конца Библии, 15 и 17 стих, если нашли, вместе прочитаем. «Не любите мира, не того, что в мире. Кто любит мир, в том нет любви очей. Ибо все, что в мире, похоть плоти, похоть очей и гордость житейская, не есть от Отца, но от мира сего. И мир приходит, и похоть его, а исполняющий волю Божию пребывает вовек». 사도 요한은 이 세상이나 세상에 있는 것들을 사랑하지 말라라고 말씀했습니다. Апостол Иоанн сказал такие слова: «Не любите этот мир и все, что в этом мире». 육신의 욕망을 채워주는 것이 이 세상의 것들이겠죠. Можно сказать, что эти вещи удовлетворяют желания плоти человеческой. похоти. 마귀는 무엇으로 사람을 유혹할 것 같습니까? Дьявол соблазняет людей каким образом? Через что? Как вы думаете? 이 세상에 있는 아름다운 것들로 Через прекрасные вещи этого мира. 육신이 좋아하는 것들로 사람을 유혹하죠. Человека он искушает вещами, которые нравятся телу человеческому. 마지막 때가 가까울수록 Насколько, чем ближе конец времени, 마귀는 이생 안목의 자랑과 육신의 정욕과 안목의 정욕과 이생의 자랑으로 사람을 계속해서 붙들려고 할 거예요. чем ближе конец времени, тем больше дьявол работает для того, чтобы сильнее и сильнее удерживать человека и сердце людей через похоть плоти, похоть очей и гордость житейскую. 그래서 오직 눈에 보이는 것, Не только лишь видимые глазам вещи, 세상의 것, мирские вещи, 육신적인 것, только лишь телесные вещи, 현실적인 것, только лишь какие-то материальные вещи. 이게 전부고 이게 예. 다라고 생각하게 살아가게 만듭니다. Он делает так, чтобы люди считали, что это все, этим всем мы живем. 그렇게 해서 인간을 멸망케 하는 것이 마귀의 작전이에요. И стратегия дьявола заключается в том, чтобы уничтожить душу человеческую через такие аспекты. 근데 그리스도인들도
그 마귀의 유혹에 빠질 수가 있어요. Но также христиане могут впасть в искушение такого дьявола. 구원받지 않은 사람도 그 유혹에 빠져서 완전히 영원히 멸망시킬 수도 있고 Точно так же не спасенный человек может впасть в такие искушения этого мира. 구원받은 그리스도인들도 그 마귀의 유혹에 빠져서 잠자는 자들이 될 수가 있습니다. Точно так же спасенные христиане, впав в искушение дьявола, могут стать теми людьми, которые дремлят. 구원받고 깨어서 우리가 주님 앞에 살아가야 되는데 Мы должны бодрствовать и жить перед Богом. 이 세상에서는 잠자는 사람들이 되는 거예요. Но такие люди становятся в этом мире спящими. 구원을 받았지만 Хоть и получил спасение человек. 이 세상의 것에 가득 붙잡혀서 살아갈 수가 있어요. Этот человек даже после спасения, он может только лишь держаться за мирские вещи и жить. 구원받았지만 Хоть и получил спасение, 주님 앞에 아무것도 할 수 없는 사람이 될 수가 있습니다. он может стать человеком, который ничего не сможет сделать перед Богом. 일생을 살면서 분명히 먼저 해야 될 일이 있고 나중에 해야 될 일이 있습니다. Живя в этом мире, есть дела, которым нужно заниматься в первую очередь, и дела, которые нужно делать потом. 그리고 중요한 일과 덜 중요한 일이 있겠죠. Есть важные и менее важные вещи. 사람이 이 세상에 있는 동안은 일하고 당연히 먹고 살아야 됩니다. Это правда, что человек должен работать, есть и жить в этом мире. Действительно так. 근데 중요한 것은 Но важное, 그것은 이 세상을 살아가기 위한 하나의 그냥 수단일 뿐이에요. 방법일 뿐이지 목적이 될 수는 없습니다. но однако это только лишь средство существования человека для этого мира и никогда не может быть полностью смыслом жизни человеческой. 인간이 이 땅을 살아가는 목적이 잘 먹고 잘 살기 위해서 살아가는 것이 목적이 아니다라는 거예요. Цель жизни человеческой не заключается в том, чтобы жить в этом мире хорошо, есть в этом мире хорошо и достичь какого-то удовлетворения в этом мире. 인생이 이 땅에서 살아가는 가장 중요한 목적이 무엇일까요? Самая важная цель жизни на этой земле какова? Как вы считаете? 하나님이 초대한 잔치에 가서 영생을 얻는 것이 가장 중요한 목적입니다. Пойти на Божье приглашение, на праздник, на пир, который Он приготовил, и получить спасение своей души. 근데 세상의 것에 사로잡혀서 Но когда ты полностью одержим мирскими вещами, 하나님이 초대한 잔치를 거절하게 된다면 어떻게 될까요? и Бог, если в этот момент Бог приглашает вас на пир, что вы скажете? 그 사람들은 머지않아 영원한 지옥으로 떨어지게 될 겁니다. Человек, который отвергает это приглашение, который отказывается, он впадает в вечный ад. 그리고 그들은 하나님의 잔치를 초대한 잔치를 거절한 자신의 행동을 영원히 후회하며 살 거예요. Потом всю жизнь, вечность, они всегда будут сожалеть о своих действиях, отвергнув приглашение Бога. 그날이 머지 않았습니다. Этому дню осталось недолго. 자, 본문으로 다시 돌아오겠습니다. Давайте обратно вернемся в заглавие Матфея 22 глава. 마태복음 22장 8절, Матфея 22 глава, 8 стих. 22장 8절로 10절. От Матфея 22 глава с 8 по 10 стихи. 같이 읽겠습니다. От Матфея 2 глава с 8 по 10 стихи, если нашли, вместе прочитаем. «Тогда говорит он рабам своим, брачный пир готов, а званые не были достойны. Итак, пойдите на распутье, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. И рабы те, выйдя на дороги, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими». 처음에 청한 사람들이 아무도 잔치에 오질 않았어요. Вначале приглашенные люди, никто не пришел. 그러니까 임금은 이제 사거리 길에 가서 사람을 만나는 대로 혼인잔치에 청하여 오너라라고 이제 명했습니다. Тогда говорит он рабам своим, брачный пир готов, а званые не были достойны. Идите на пути распятия и соберите всех, кого встретите. 사거리란 동, 서, 남, 북 사방을 가리키죠. Распутье. Распутье это что? Север, юг, запад, восток, все направления. 온 세상을 가리킵니다. Это обозначает весь мир. 이 이스라엘이 배척한 이 복음을 이제 온 세상 사람들에게 허락을 하신 거예요. Теперь это Евангелие, которое было отвергнуто иудеями, он полностью разрешил для язычников. 그리고 종들이 길에 나가 악한 자나 선한 자나 만나는 대로 모두 데려오니 혼인 자리에 손이 가득한지라. И здесь сказано: «Итак, пойдите на распутье, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир». 이 말씀은 많은 이방인들이 청함을 받아서 하나님 앞에 나올 것을 의미를 하죠. Это слово означает, что многие язычники будут приглашены предстать перед Богом. 근데 중요한 거는 Но очень важное, 악한 자나 선한 자나 그것이 이제 상관이 없다라는 거예요. но здесь злые или добрые,
не имеет значения, здесь говорится. 만약에 초대를 하는데 Если вот приглашают, да, в гости, 착한 사람들, добрые люди, 의로운 사람들, какие-то праведные люди. 훌륭한 사람들만 나오라고 그러면은 И если бы сказали добрые, праведные, какие-то особенные люди, только приходите на этот пир. 여러분들은 자신 있으십니까? Уважаемые, у вас есть уверенность, что вы можете пойти при таком условии? 자신 없죠. Нет уверенности, да? 형편없고 더러운 죄인이라도 누구든지 우러라는 거예요. Даже злые грешники, даже грязные грешники. Кто будет, тот и приходит. 그거 상관없다. Это не имеет 누구나 значения. 올 수 있는 잔치다. Это пир, на который могут прийти каждый. 그래서 우리와 같은 죄인이 그 잔치에 참여해서 구원을 얻고 영원한 천국의 소망을 얻게 되는 거잖아요. Точно так же мы с вами были соучастниками пиршества этого и приобрели это вечное спасение. 누구나 예수 그리스도 안에 들어가면 차별이 없이 구원을 받는 은혜를 얻게 되는 것입니다. Кто-либо, если войдет в это пиршество Иисуса Христа, все будут безразлично спасены по благодати Божией. 11절 보겠습니다. Давайте 11 стих прочитаем. Спасибо. Вместе прочитаем. Царь, войдя посмотреть возлежащих, увидел там человека, одетого не в брачную одежду. 근데 이제 손님이 임금의 잔치 들어오는 단 한 가지 조건이 있습니다. Но есть одна особенность, один обычай, одно условие, при котором человек может войти в брачный пир. 바로 임금이 준비하는 예복을 반드시 입어야 되는 거예요. Одно условие это одежда, брачная одежда должна 그 быть. 예복을 입지 못하면 잔치에 들어갈 수가 없습니다. Если человек не одет в брачную одежду, он не может зайти в это брачное пиршество. 당시 유대인들의 풍습에 의하면 이제 왕이나 부자들이 잔치를 열면은요 며칠 전에 초대하는 사람에게 잔치에서 입을 예복을 선물로 줬다라고 해요. Согласно обычаю евреев того времени, говорится, что если царь или богатый человек приглашал к себе на пиршество, он заранее приглашенным людям, гостям, дарил комплект одежды за несколько дней до праздника. 그 잔치에 참석하는 사람들은 자신이 입고 있던 옷을 벗고 예복으로 갈아입던가 Или те люди, они принимали этот комплект одежды в подарок, снимали свою одежду или при входе или снимали свою одежду и одевали ту брачную. 자신이 입던 옷 위에다가 예복을 걸쳐야 된다라고 합니다. Либо же они должны были накинуть брачную одежду, брачное одеяние. 그렇게 하지 않으면 굉장히 예의에 어긋나는 거래요. Если так не делали, то это оказывалось полностью неуважением, 그래서 проявлением неуважения к этому 잔치에서 человеку. 쫓겨났다라고 합니다. И говорилось, что его изгоняли из брачного пиршества. 그러면 임금이 마련한 예복은 무엇을 의미할까요? Тогда что же означает одежда, подаренная царем? 예복을 입고 잔치에 들어갈 수가 있는데 입어야지. Когда только ты получишь эту одежду от царя, когда ты оденешь ее, можешь войти в брачное пиршество. 하나님이 준비하신 예복은 무엇일까요? Какая же одежда тогда приготовленная Богом? 보십시오. Давайте посмотрим. 옷은 언제부터 생겼을까요? Когда появилась одежда? 언제부터 옷이 생겼죠? С какого момента появилась одежда у людей? 맞아요. 네. 아담과 하와로 인해서 생겼죠. Через Адама и Еву, да? 옷이 왜 생겼냐면 범죄로 인해서 생겼습니다. Одежда была создана в результате чего? В результате преступления в грехе человеческого. 처음 아담이 번제하기 전에는 옷을 입지 않았어요. До того, как Адам согрешил, у него не было одежды. Он не был одет. 부끄러움도 느끼지 못했고 또 죄가 없었기 때문에 하나님 앞에 거리낄 것도 없었습니다. У них не было стыда, у них не было... Из-за того, что они были безгрешными, им нечего было скрывать перед Богом. 하지만 아담과 하와가 이 마귀의 유혹에 빠져서 죄를 범하게 되고 Но Адам и Ева из-за того, что согрешили, впали в эти грехи. 자신의 죄가 정말로 부끄럽다라는 것을 발견하게 되었죠. Через это они познали, что они наги, голые. 그래서 그 죄를 가리기 위해서 무화과 나무 잎으로 치마를 입어서 만든 것이 최초의 옷입니다. Но из-за того, что они познали, что у них есть грех, и что они наги, чтобы прикрыть свой стыд, они сделали из смоковных листьев свою одежду. Это первая одежда, сделанная человеком. 최초의 옷은 추위를 피하기 위해서 만든 것이 아니었어요. Первая рукотворная одежда не предназначалась не для защиты от холода или чего-то. 이렇게 멋을 내려고 입은 것도 아니었습니다. Не для красивого ношения.
죄를 가리기 위해서 입었던 것이 최초의 옷이었어요. Одежду шили. Первая рукотворная одежда была шита для того, чтобы прикрыть позор и грех, который 죄에 대한 был у человека. 죄에 대한 부끄러움을 가리기 위해서. Для того, чтобы прикрыть стыд о грехе. 하지만 아담과 하와가 그 무화과로 옷을 만들어 입었지만 그 부끄러움이 가려졌습니까? Но, однако, если Адам и Ева сделали из этих листьев, из смоковницы сделали одежду, у них стыд пропал? 가려지지 않았어요. Нет, стыд их не пропал. 이사야 64장 6절에 보면 앞에 보시죠. Исайя 64 глава. 대저 우리의 의는 다 부정한 자 같아서 우리의 의는 다 더러운 옷과 같으며 우리는 다 쇠폐함이 잎사귀 같으며 죄송합니다. Прошу прощения. 64장 6절 같이 한번 읽어볼까요? Исайя 64 глава, 6 стих, вместе прочитаем. «Все мы сделались как нечистые, и вся праведность наша, как запачканная одежда, и все мы поблекли, как лист, и беззаконие наше, как ветер, уносят нас». 인간의 의는 다 더러운 옷과 같다라고 했습니다. Это показывает, что всякая одежда человеческая, всякая праведность человеческая, как запачканная одежда. 어떤 인간의 수단과 방법과 어떠한 노력으로도 인간 스스로의 죄를 가리울 수가 없어요. Никакие человеческие условия, никакие добрые дела человеческие не могут покрыть свои грехи и предстать перед Богом. 인간의 어떤 선행과 노력으로 온전하게 하나님 앞에 설 수 있는 사람은 죄를 가리고 하나님 앞에 설 수 있는 사람은 아무도 없습니다. Нету ни одного человека, который бы смог своими трудами, своими делами прикрыть свой грех, прикрыть свой стыд и также с дерзновением предстать пред Богом. 내가 착하게 산다 하더라도 Даже если я доброй жизнью живу, 죄를 안 지으려고 노력한다라도 даже если я стараюсь не грешить, 열심히 종교 생활을 하더라도 даже если я усердно религиозной жизнью живу, 내가 만든 옷으로는 그 죄를 가릴 수가 없는 но 거예요. одеждою, которую я сам рукотворно сделал, я не смогу прикрыть свой стыд и грех. 그 죄를 가리지 않고 하나님 앞에 가면은 심판받고 지옥에 가는데요. Но если я не прикрою этот грех, если я предстану в таком состоянии пред Богом, я не смогу предстать перед Ним. 그러면 그 죄를 가리기 위해서는 어떤 옷을 입어야 될까요? Для того, чтобы прикрыть этот грех, какая одежда нужна? 61장 이사야 10절 61 глава Исаии, Исайя 61 глава, Исайя 61 глава, 10 стих, 730 страница от начала Библии, 61 глава, 10 стих, если нашли вместе, прочитаем. «Радостью буду радоваться о Господе, возвеселится душа моя о Боге моем, ибо Он облек меня в ризы спасения, одеждою правдою одел меня, как на жениха возложил венец, и как на невесту украсил убранство». 우리의 죄가 가려지기 위해서는 구원의 옷을 입어야죠. Для того, чтобы мы могли прикрыть грех, стыд греха, мы должны одеть одежду правды, риза спасения. 하나님이 준비하신 예복이 뭘까요? Что такое риза и что такое одежда праведности, приготовленная Богом? 구원의 옷입니다. Это одежда спасения, ризы спасения. 이 구원의 옷을 입어야지 하나님이 준비하신 잔치에 들어갈 수가 있는 거예요. Когда мы только облеклем себя полностью ризами спасения и одеждою, 하지만 사람 스스로는 이 구원의 옷을 지어서 입을 수가 없습니다. но человек сам своими руками, делами не сможет сделать эту одежду. 자기 힘으로 지어 입은 옷은 더러운 옷과 같고 아담과 하와가 지어서 만든 무화과 나무 잎과 같은 옷밖에 될 수가 없는 거예요. Одежда, которую рукотворно сам человек создал, она не может прикрыть стыд греха человеческого. Она будет как запачканная одежда, как и в то время, когда Адам и Ева пытались это сделать. 구원의 옷은 하나님이 직접 입혀 주셔야 되는 것입니다. Одежду спасения должен одеть на человека сам Бог. 그래서 하나님께서 아담과 하와에게 어떤 옷을 지어 입혀 주셨습니까? Тогда, какую же одежду Адаму и Еве Господь дал? 무화과 나무 잎 대신에 가죽 옷을 지어서 입혀 주셨지요. Вместо одежды, которые были сделаны из смоковных листьев, вместо них Он отдал им кожаные одежды. 가죽 옷을 만들기 위해서는 짐승이 죽고 대신 피 흘려야 됩니다. Чтобы 그렇죠? сделать кожаную одежду, обязательно должно быть убито животное и пролита кровь его, да? 죄는 아무리 눈물 흘려서 기도하고 아무리 선한 일을 한다라고 해서 없어지는 것이 아니에요. Вне зависимости от того,
Как бы человек не проливал слезы, какие добрые дела он не делал бы, грех не прощается от этого, грех не исчезает от этого. 왜냐하면 죄의 삭은 사망이라는 법을 하나님께서 만드셨기 때문에 Потому что Бог установил закон, возмездие за грех – смерть. 죄는 반드시 대가가 치러져야 되는 것입니다. Грех просто так не прощается, обязательная расплата за него должна быть. 죽음으로 대가가 치러져야 되는 거예요. Обязательная расплата должна быть, уплачена цена смерти должна быть. 죄는 그냥 없어지는 것이 아닙니다. Грех просто так не исчезает. 그래서 하나님이 아담과 하와에게 입히신 이 가죽 옷은 Поэтому кожаная одежда, которую Бог дал Адаме и Еве, 죄 없는 한 생명이 대신 피 흘려서 희생이 되었잖아요. это обозначает, что одна жертва была принесена за них. 그를 통해서 그들의 죄를 가려주는 구원의 옷을 입혀주신 거예요. И через это Он одел в ризы спасения. Он одел в одежду спасения их. 이것은 무엇입니까? Это что такое? 훗날 예수 그리스도께서 우리의 죄를 대신 해서 십자가에서 피 흘려 죽어 주셔서 우리의 죄를 사해 주실 것에 대한 그림자로 나타내 보여 주시는 것이죠. Это тень того, как Иисус Христос позже оденет нас в одежды спасения, истекая кровью на кресте за нас. 예수님이 십자가에 죽으심으로 우리에게 대신 구원의 옷을 입혀 주실 것에 대한 모형입니다. Это просто лишь облик той одежды, в которую нас облеклет сам Господь, сам Иисус. 이 구원의 옷을 입은 사람만이 혼인잔치 안으로 들어갈 수가 있는 거예요. Только те, кто носит эти одежды, кто будет облечен в эти одежды, может попасть на брачное пиршество, участвовать в брачном 그것이 пиршестве. 하나님이 준비하신 예복입니다. И это условие, и это одежда, которую Господь приготовил сам. 다시 마태복음 Обратно вернемся к Матфеям 22 главу. 22장 12절로 13절. От Матфея 22 глава. 같이 읽겠습니다. От Матфея 22 глава с 12 по 13 стихи. От Матфея 22 глава с 12 по 13 стихи вместе прочитаем. «И говорит ему, друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде?» Он же молчал. Тогда сказал царь слугам, возьмите его и, связав ему руки и ноги, возьмите его и бросьте во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов. 자, 임금이 이제 잔치에 참여한 사람들을 보러 나아갔어요. И царь вышел для того, чтобы посмотреть на возлежащих, то есть на гостей своих. 근데 예복을 입지 않고 들어온 사람이 있었습니다. Но был человек, который пришел, не одев одежды этого, брачную одежду. 그래서 임금은 말했어요. И тогда царь сказал, 친구여 어찌하여 예복을 입지 않고 이곳에 왔느냐라고 책망을 했습니다. друг, как же ты вошел сюда не в брачной одежде? Он обличил его. 그때서야 이 예복을 입지 않은 사람은 자기가 뭔가 잘못했다라는 것을 깨닫게 되었죠. Тогда на тот момент этот человек осознал, что что-то он неправильное сделал. 근데 아무 말도 하지를 못했어요. Но он молчал, не мог слова сказать, 왜냐하면 그 사람은 일부러 예복을 안 입었거든요. потому что он специально не одел. 그를 결국 그 영광스러운 혼인잔치에 참여할 수 없게 되었습니다. Итог всего этого, конец каким произошел? Он не смог больше участвовать на брачном пиршестве. 그 잔치에 참여할 수 있는 자격을 빼앗겨 버리게 되었죠. У него отобрали возможность участия на брачном пиршестве. 보십시오. Давайте посмотрим. 사람은 언젠간 반드시 하나님 앞에 서야 됩니다. И человек рано или поздно должен будет предстать 우리도 пред 반드시 Богом. 하나님 앞에 서야 됩니다. Также и мы должны будем предстать. 근데 그 앞에 서는 사람들은 크게 네 가지 종류의 사람이 있을 Люди, 거예요. стоящие перед Богом, будут разделены на 4 основные категории. 첫 번째는 Первое 완전히 벌거벗고 서는 자. те, кто стоит полностью обнаженными. 죄가 전혀 가려지지 않은 상태로 하나님 앞에 서는 자. Перед Богом стоят те, кто стоит перед Богом так, что их грехи совсем не скрыты, полностью обнажены. 오직 육신대로만 살다가 죽어서 하나님 앞에 서는 Те 자. люди, которые только лишь своим телом, только лишь своими телесными похотями прожили и предстали перед Богом. 벌거벗고 서는 자가 있겠죠. Есть также те, кто стоит в грязной одежде. 그리고 두 번째는 Второе, полностью обнаженные. Второе, 옷은 입고는 있는데 더러운 옷을 입고 서는 자. есть те люди, которые хоть и одеты в одежду, но в грязную. 자기의 공로와
자기의 어떤 노력을 의지해서 난 하나님 앞에서 좋은 데 갈 수 있어. Те люди, которые своей праведностью, своими какими-то трудами и добрыми делами пытались сделать так, чтобы могли предстать перед Богом. 자기의 의만을 의지하며 살아가다가 죽는 자. Те люди, которые надеялись на собственную какую-то праведность. 어떤 선행, 종교적인 행위, 열심, 노력. Добрые дела, религиозные поступки, рвение, трудолюбие. 이것으로 스스로 의롭게 될 수 있다라고 생각하는 사람들. Те люди, которые считают, что через эти аспекты они могут осветить себя. 하지만 사람의 의는 더러운 옷과 같다라고 했죠. Но сказано, что всякая праведность человеческая, как грязная одежда. 이 더러운 옷을 입고 하나님 앞에 서는 자가 있을 겁니다. И будут те люди, которые оденут себя в эти грязные одежды и предстанут перед Богом. 그리고 세 번째는 Третья группа, третья категория. 양털과 배실을 섞어 짠 옷을 입고 서 있는 사람. Человек, который из льна и шерсти смешал ткань и одел эту одежду. 신명기 22장 11절에 보면 Второзаконие, 22 глава, 11 стихе. 양털과 배실로 섞어 짠 것을 입지 말지니라라고 있습니다. Не надевай одежды, сделанные из разных веществ, из шерсти и льна вместе. 양털과 배실로 섞어 짠 옷을 섞은 옷을 입지 말라라고 하셨어요. Здесь сказано, что не одевай смешанных вещей, сделанные из разных веществ, из шерсти и льна, не одевай их. 왜 그렇게 말씀하셨을까요? Почему здесь так сказано? 양털이 만들어지기 위해서는 어떻게 해야 Для 됩니까? того, чтобы шерсть была, для того, чтобы создать шерсть, что нужно? 양이 죽고 피가 흘려져야 됩니다. Агнца убить, пролить кровь и тем самым добыть шерсть. Правильно? 양털은 그리스도의 공로를 나타내요. Шерсть, она обозначает, олицетворяет заслугу Христа. 근데 배실을 만들기 위해서는요. Но для того, чтобы лен добыть, 인간이 열심히 노력해야지 만들 수가 있는 거예요. труд человека нужен для того, чтобы лен произошел. 배실은 인간의 행위를 가리킵니다. Лен это представляет и также олицетворяет какие-то человеческие поведения, человеческие старания. 양털과 배실을 섞어 짠 옷을 입고 서 있는 사람은 어떤 사람입니까? Тот человек, который одевает одежду, смешанные из разных веществ, из шерсти и льна, он какой? 예수님의 공로와 자기의 공로를 섞어서 천국에 가려고 하는 사람들이에요. Тот человек, который хочет смешать и заслугу праведность Христа, и свою заслугу, и свои какие-то старания. 나는 예수님을 믿는데 Я верю в Иисуса, 그래도 내가 좀 더 열심히 해야지 천국 가지. но все равно я же должен что-то сделать усердно от себя, чтобы пойти в рай. 예수님이 나를 위해서 십자가에 죽어주신 것도 알아. Конечно же, я знаю заслугу Христа и знаю, что Он умер за меня на кресте. 그래도 내가 더 열심히 기도를 해야지 천국 보내주시지 않겠어? Но я же должен еще более усерднее молиться, тогда, наверное, Он меня отправит в рай. 예수님의 공로와 자기의 공로를 섞는 사람들. Заслугу и праведность Иисуса, заслугу Иисуса и свои какие-то труды Он смешивает. 예수님의 공로와 자기의 공로를 섞어서 천국 가려고 하는 사람들은 결국에는 멸망할 수밖에 없는 거예요. Те люди, которые смешивают праведность Иисуса и свою праведность, это те люди по итогу, которые попадут в ад. 예수 그리스도의 공로에 자기의 행위가 요만큼이라도 섞이면은 절대로 천국에 갈 수 없습니다. 지옥으로 가는 거예요. Те люди, которые праведность Христа, заслугу Христа смешивают хоть какими-то малыми аспектами, они не смогут попасть в Царствие Небесное Божье. Они попадут в ад. 근데 양실과 양털과 배실로 섞었지 않은 옷을 입고 하나님 앞에 서는 사람들이 정말 많습니다. Но очень много людей, которые смешивают одежду из шерсти и льна, и таким образом в таком облике предстанут пред Богом. 그리고 네 번째는 Четвертая группа людей, четвертая категория. 흰 옷을 입고 서는 사람들일 거예요. Человек в белой одежде. 계시록 7장 보겠습니다. Откровение 7 глава. 요한계시록 7장 13절로 14절. Откровение 7 глава с 13 по 14 стихи. Откровение 7 глава, 280 страница с конца Библии. Самая последняя книга Библии. Откровение 7 глава с 13 по 14 стихи. Если не нашли, вместе прочитаем. «И, начав речь, один из старцев спросил меня, «Сие, облеченные в белые одежды, кто? И откуда пришли?» Я сказал ему, «Ты знаешь, господин». И он сказал мне, «Это те, которые пришли от великой скорби. Они омыли одежды свои и убелили одежды свои кровью агнца».
흰 옷을 입은 사람들은 예수 그리스도의 피로 구원을 받은 사람들입니다. Те люди, которые одеты в белые одежды, люди, которые получили спасение через кровь 어린 Иисуса. 양의 피로 죄를 씻김 받는 사람들이 흰 옷을 입은 사람들이에요. Те люди, которые одели белые одежды, это те люди, которые омыли одежды свои и убелили одежды свои кровью агнца. 이 사람들이 천국의 영광으로 들어가게 되는 거예요. Эти люди войдут в вечную славу. 오직 예수 그리스도의 피입니다. Только лишь кровь Иисуса Христа. 오직 예수님의 피로 죄 씻김을 받은 사람들이 흰 옷을 입은 사람들인 거예요. Только те люди, которые получили омытие, убелили одежды своей кровью агнца, только они, кровью Иисуса, только они считаются людьми, которые одеты в белые 그리고 одежды. 보십시오. Давайте посмотрим. 구원을 입은 사람들은 Те люди, которые облеклись в одежды спасения. 흰 옷을 입은 사람들이에요. Те люди, это те люди, которые одеты в белые одежды. 그리고 하나님은 И поэтому Господь, 그리스도인들이 흰 옷을 입은 사람답게 살기를 원하십니다. Бог также хочет, чтобы христиане жили, как люди, одетые в белые одежды. 골로새서 3장 한번 보겠습니다. Давайте Колоссянам откроем. Книга Колоссянам, 3 глава, 245 страница с конца Библии. 245 страница. Колоссянам 3 глава, Новый Завет. 같이 읽겠습니다. Колоссянам 3 глава с 5 по 10 стихи. С 5 по 10 стихи, если нашли, вместе прочитаем. «Итак, умертвите земные члены ваши, блуд, нечистоту, страсть, злую похоть и любостяжание, которые есть идолослужение, за которые гнев Божий грядет на сынов противления, в которых и вы некогда обращались, когда жили между ними. А теперь мы, отложите все гнев, ярость, злобу, злоречие, сквернословие уст ваших. Не говорите лжи друг другу, совлекшись ветхого человека с делами его, и облегшись в нового, который обновляется познанием по образу создавшего его». 우리가 이제 구원을 받을 때 내적으로 흰 옷을 입는 거예요. Когда мы получаем спасение, мы оделись в белую одежду. 구원을 받으면 옷을 입는 것처럼 새 사람을 입은 겁니다. Когда мы получаем спасение, как будто мы становимся новым человеком, облеклись в нового человека. 그렇기 때문에 구원받기 전에 땅에 속해 있었던 것들은 벗어 버리라는 거예요. Поэтому говорится здесь, прежде чем ты получил спасение, до спасения, та одежда, та сущность, которая у тебя была, полностью должен снимать. 구원받기 전에 생활 속에서 아담에게 속했던 옛 사람은 벗어 버리고 새 사람을 입어야 된다. Здесь говорится так, что до спасения ты был одет в облик Адама, но после спасения этот облик человеческий, старый, ты должен снимать, ты должен одеть в новую одежду и нового человека превратиться. 구원의 옷을 입은 사람답게 흰 옷을 입은 사람답게 살아야 된다. Ты должен жить точно так же, как человек, который одет, облегшийся в белую одежду. 그것을 주님께서 원하셔요. Этого хочет Господь. 구원 받았으니까는 아무렇게 사는 것이 아니라 새로운 옷이 입혀졌기 때문에 그 옷에 맞게끔 살아가야 된다는 겁니다. После получения спасения, из-за того, что он получил новую белую одежду, Господь хочет, чтобы он жил подобающей жизнью этой белой одежде, а не так, как старой жизнью жил. 여러분들 흰 옷 입고 외출할 때 어떠세요? Уважаемые, когда вы белую одежду одеваете, 밖에 나갈 때 вы, 흰색 옷을 입고 흰색 그 운동화를 입고 밖에 나갈 때 어떠세요? когда вы одеваете белую обувь, когда вы одеваете белую полностью одежду, выходите на улицу, какое у вас движение? 음식 먹을 때도 굉장히 Да, 조심하고 когда вы кушаете, насколько вы аккуратно будете питаться этой пищей. Да? 새로 산 흰색 운동화가 누가 이렇게 발로 밟으면 확 짜증 나잖아요. Если вашу белую обувь, которую вы только что купили, недавно купили, если кто-то наступит на нее, насколько вы же злы, да? 더럽히지 않기 위해서 굉장히 조심하잖아요. Для того, чтобы не осквернить, для того, чтобы не испачкаться, настолько вы аккуратничаете, да? 마찬가지예요. Точно так же. 그리스도인들도 흰 옷을 입었습니다. Христиане облечены в белую одежду. 죄와 구별된 흰 옷을 입었어요. Они полностью оделись в белую одежду. 근데 그 옷이
하나님 앞에 더럽혀지지 않기를 주님께서는 원하십니다. Но Господь желает, чтобы мы не оскверняли и не испачкали эту одежду. 그리고 흰 옷을 입은 사람답게 살아가기를 원하시는 И 거예요. Господь желает, чтобы мы жили образом, подобающим образом жизни к этой белой одежде. 노아가 성경에 보면 한 가지 실수를 하죠. Ной, если в Библии посмотреть, он один раз ошибся. 방주에 내려서 어떻게 합니까? После того, когда он сошел с ковчега, что он сделал? 포도주를 너무 많이 마셨어요. Немного перепил вино. 그래가지고 취해가지고 어떻게 합니까? Из-за того, что он опьянел, что с ним произошло? 자기 하체를 다 드러내잖아요. Он полностью свой стыд, свою наготу показывает. 그런 수치를 드러냈죠. Он полностью свою наготу показал. 마찬가지로 그리스도인들도 그리스도인의 생활 중에서 그리스도인답게 살아가지 못할 때 하나님의 영광을 가려버릴 수가 있는 거예요. Когда спасенный человек, спасенный христианин, не живет подобающим образом жизни христианской, он может сделать так, что закрывает славу Божию. 예수님께서 바리새인들에게 말했습니다. Иисус сказал фарисеям такие слова. 앞으로는 경건한 척하고 외식하고 하나님 앞에 이제 잘 사는 척하고 그렇게 이제 보여주는 모습이었죠. У них был такой образ лицемерия, образ, что они показывались перед Господом в хорошем облике, делали добрые дела, жили религиозной жизнью. 그러니까 예수님께서 뭐라고 하셨습니까? Но Иисус что сказал? 너희들 먼저 안을 깨끗하게 하라. В первую очередь очистите себя внутри. 안을 깨끗하게 하면 겉도 깨끗해진다. Когда вы очистите себя внутри, если будет чисто ваше нутро, то и снаружи вы будете чисты. 안을 깨끗이 하면 겉도 깨끗해진다라는 것은 Что же говорит, что же означает слово, что если мы будем чисты и внутренне, будем снаружи и чисты? 좋은 나무에서는 좋은 열매가 맺히잖아요. Говорится, что из хорошего дерева хорошие плоды получаем. 마찬가지로 먼저는 거듭난 하나님의 자녀가 되면 Если мы становимся рожденными свыше детьми Божьими, 하나님 아들답게 살게 된다라는 거예요. говорится, что мы должны жить подобающим образом жизни, как дитя Божие. 그리고 좋은 나무이기 때문에 좋은 열매를 맺혀야 된다라는 Из-за 것입니다. того, что основа, потому что дерево, само дерево является хорошим, и плоды этого дерева должны быть хорошими. 곧 우리는 흰 옷을 입은 사람들입니다. Мы те люди, которые одели белую одежду. 흰 옷을 입었기 때문에 세상에서 성결하게 살아가야 되는 거예요. Из-за того, что мы уже облегшиеся уже в белые одежды, поэтому мы должны жить достойной жизнью. 좋은 в этом 나무이기 мире. 때문에 좋은 열매를 맺고 살아가야 되는 Из-за 것입니다. того, что мы являемся уже хорошим деревом, мы должны приносить хорошие плоды и таким образом жить в этом мире. 우리는 주님께 그 큰 용서를 받았기 때문에 용서하는 삶을 살아가는 거고 Из-за того, что мы получили большое, действительности, большое прощение от Господа, Его милость большую получили, поэтому 큰 사랑을 мы 받았기- подобающим образом жизни должны 그 큰 жить. 사랑을 받았기 때문에 서로 사랑하는 거고 Из-за того, что мы приобрели от Него, получили от Него большую любовь, поэтому и мы друг друга должны также возлюбить. 의롭고 거룩한 생명을 받았기 때문에 의롭고 거룩하게 살아가야 되는 Из-за 거예요. того, что мы осветились, приобрели для себя святость, поэтому святой жизнью должны и стараться жить. 요한계시록 3장에 보면 Откровение 3 глава 1 стих. 하나님께서 사대교회를 책망했죠. Сардийскую церковь Господь обличал. 내가 내 행위를 아노니 내가 살았다는 이름은 가졌으나 죽은 자로다. Так говорит имеющий 7 духов Божьих, 7 звезд. Знаю твои дела, ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. 무슨 말일까요? Что это за слово? 구원은 받았다라고 하는데 행실은 완전히 죽어버린 거예요. Говори, что получил спасение, но делами ты полностью мертв. 구원은 받았다라고 하는데 행실은 전혀 그리스도인답게 살아가지를 않는 거예요. Словами говорят, что получили спасение, но не живут образом, подобающей жизни христианской. 너가 살았다라고 하는 이름은 가졌지만 너는 죽은 거다. Но ты носишь имя, будто жив, но ты мертв. 구원 받았다라고 하지만 행실은 완전히 죽은 경우예요. Говоришь, что ты спасен, но твои поступки, твои дела полностью мертвы. 그런데 Доказывают обратные. 4절에 보면 Но в 4 стихе, 같이 읽겠습니다. вместе прочитаем. Впрочем, у тебя в Сардисе есть несколько человек, которые не осквернили одежд своих, и будут ходить со мною в белых одеждах, ибо они достойны. 그래도 그 가운데에서 Но даже среди них, 그 가운데에서 옷을 더럽히지 아니한 몇 명이 있었어요. впрочем, даже среди них были несколько человек, которые не осквернили одежды своих. 그래도 그리스도인답게 살아가는 사람이 다행히 있었어요. Но хоть были люди, которые жили достойной жизнью,
흰 옷을 입고 있는 사람이 있었어요. Были те люди, которые были облечены в белые одежды. 근데 그와 함께 하시겠다라고 약속하셨죠? Но Господь пообещал, что они будут со мною. 흰 옷을 입은 사람이 Человек, который одет в белую одежду, 정말 빛 가운데 살아갈 때, когда он живет в этом свете мира, 흰 옷을 입은 사람답게 살아갈 때 когда он живет достойной жизнью, как этой белой одежде, 하나님은 그 사람을 통해서 일을 하시고 하나님께서 영광을 받으시는 거예요. Господь через этого человека начинает работать, и Господь прославляется через этого человека. 요한계시록 19장입니다. Откровение, 19 глава. 7절로 8절. Откровение, 19 глава, откроем. Откровение, 19 глава, с 7 по 8 стихи. 같이 읽겠습니다. 19 глава, с 7 по 8 стихи, если нашли, вместе прочитаем. «Возрадуемся и возвеселимся, и воздадим ему славу, ибо наступил брак Агнца, и жена его приготовила себя. И дано было ей облечься в весон чистый и светлый. Весон же есть праведность святых». 우리가 주님과 혼인잔치를 할 날이 얼마 남지 않았지요? Не так уж и долго осталось до того времени, до брачного пира нашего. 예수님께서 공중에서 오실 때 구원받은 사람들 다 데려가시고 하늘에서 혼인잔치를 합니다. Когда Иисус придет во втором пришествии своем в этот мир, заберет всех спасенных людей, и на небесах будет брачное пиршество. 예수님은 우리의 신랑이고 또 구원받은 그리스도인들은 예수님의 신부예요. Иисус является нашим женихом, а спасенные христиане являются его невестками. 근데 주님이 허락해 주셔서 그 신부들에게 다 세마포를 입혀 주셨습니다. Но с разрешения Господа эти жены были приготовлены и были одеты в весон чистый. 세마포가 무엇입니까? Что такое весон? 결혼할 때 입는 깨끗한 옷이죠. Весон – это та одежда, чистая одежда, которую одевают во время брака, во 그런데 그 время брачного 세마포는 пира. 성도들의 거룩한 행실이라고 했습니다. Но здесь сказано, и весон же есть праведность святых. 거룩한 행실이라고 그랬어요. Весон же праведность святых. 여러분들 언젠간 주님하고 이제 같이 이제 결혼할 시간이 올 거예요. 그렇죠? Уважаемые, рано или поздно придет время брачного пира нашего с 근데 Господом. 신부가 더러운 옷을 입고 신랑을 기다리고 있으면 어떻게 되겠습니까? Но если женщина, да, если невестка ждет своего мужа будущего в грязной одежде, 가장 아름답고 가장 깨끗해야 되는 날인데 это день, в который она должна быть самой чистой, она должна быть полностью чиста. 더러워진 그 세마포를 입고 주님을 맞이한다면 얼마나 참 부끄러운 일이겠어요. 그렇죠? Если она ждет своего мужа в грязной одежде и не приготовлена неподобающим образом, насколько же это постыдное дело, да? 정말 많이 부끄러울 거예요. Конечно же, об этом будет стыдно. 마찬가지로 우리는 그리스도의 신부이고 Точно так же мы являемся невестками Христа. 하나님께서 흰 옷을 입혀 주셨고 Господь 또 세마포를 입혀 주셨어요. Господь одел нас в белые одежды и также в весон чистый одел нас. 그것을 죄로부터 우리가 깨끗이 해야 되는 거예요. Мы должны очищать себя от греха. 흰 옷을 입은 사람처럼 조심스럽게 살아가야 되는 거고 Точно так же, как человек, носящий белую одежду, точно так же, как он будет аккуратен в своих действиях, мы должны быть аккуратны в своих действиях. 더럽히지 않기 위해서 흰 옷 입으면 조심하잖아요. 그렇죠? Человек же, 더러운 것을 멀리하고 человек, когда одевает белую одежду, он же отдаляется от грязи, он отдаляется от каких-то вещей и будет аккуратен. 마찬가지로 흰 옷 입은 사람처럼 그렇지. 죄는 멀리하고 더러운 것을 멀리하고 거룩한 것을 가까이 해야죠. Точно так же, как этот человек, облегшийся в белую одежду, мы должны отделяться от этого греха. Мы должны от этой грязи и грязных вещей. Мы должны прилепляться больше к святым вещам, 근데 중요한 것이 있습니다. чистым. Но есть важное. 이 옷은 누가 허락해 주셨습니까? Эту одежду кто нам дал? 그리스도인의 옷은 다 주님으로부터 말미암은 거예요. 세- 주님이 다 입혀 주시는 거예요. Вся одежда христианская, она дарована от Господа. 주님이 허락해 주셔서 되어지는 것입니다. Господь, с разрешения, с позволения Господа мы одеты в эти ризы. 우리의 구원도 주님으로부터 말미암게 되는 것이고 Даже наше спасение даровано было только лишь от Господа.
우리가 올바르게 살 수 있는 힘도 주님으로부터 오는 거예요. Точно так же силы для жизни, для праведной жизни нашей, дарованные от Господа, приходят нам от Бога. 우리가 노력해야 되는 부분들도 있지만 이것이 먼저가 아닙니다. Конечно же, наши старания тоже должны быть, но это не является приоритетом. 먼저는 주님께 공급받는 힘으로 정결하게 구별되어 가는 거예요. В первую очередь нам нужно правильно определять, какая же сила и что же даровано нам от Бога. 올바르게 공급받는 것이 가장 중요한 거예요. Первое, самое важное, получать правильные наставления и назидания от Бога. 그 공급을 어디서 받습니까? А назидание и наставление где мы получаем? 주님의 몸된 교회를 통해서 받는 В 거예요. телесной церкви Божией мы получаем. 내 안에 거하라. Прибудь во мне, Он сказал. 그래서 주님께서는 주님의 몸된 교회에 거할 것을 명령하신 거예요. Поэтому Господь дал повеление нам для того, чтобы мы пребывали в телесной церкви Его. 거하는 가운데에서 온전히 공급을 В 받습니다. процессе пребывания в этом месте мы получаем полноценное питание и назидание. 그리고 내 삶이 주님께서 입혀주신 옷에 합당하게끔 변화되어 가는 거예요. Через эти процессы полностью моя жизнь начинает изменяться в праведность, облечение праведности, ризов праведности и начинает меняться в лучшую сторону. 다시 본문으로 돌아가겠습니다. Откроем обратно в заглавие, уважаемые. 마태복음 22장 12절. Матфея 22 глава. Вернемся к начальному стиху. От Матфея 22 глава. 마태복음 22장 12절 От Матфея 22 глава. 같이 읽겠습니다. 12 стих. 22 глава, 12 стих, если нашли месте, прочитаем. «И говорит ему: друг, как ты вошел сюда не в брачной одежде?» Он же молчал. 하나님께서는 이 잔치에 온 사람이 악한 사람인지 선한 사람인지를 물어보신 것이 아닙니다. Господь не спрашивает этого человека, который, облегшись, не одел брачную одежду, да? Он не спрашивает, праведный ты или нет. 임금이 만들어 놓으신 준비하신 그 예복을 입었냐 안 입었냐만 Здесь 물어보신 거예요. вопрос состоит в том, что одел ли ты одежду, которая была приготовлена царем, или нет. 근데 예복을 입지 않고 다른 옷을 입었다라는 것은 뭐예요? Но что означает то, что этот человек одел свою одежду, а не брачную? 그 임금이 준비한 예복보다 자기 옷이 더 좋아 보이는 거예요. Потому что ему казалось, что его одежда лучше и красивее, нежели брачная одежда. 하나님의 의가 중요한 게 아니라 자기의 의가 더 중요한 거예요. Потому что не заслуга Божья, не какие-то силы Божьи важны. Моя заслуга, мои силы важны. Он так считает. 사람의 구원은 행위로 되는 것이 아니라 오직 긍휼하심과 자비하심과 은혜로만 되는 것입니다. Спасение человека происходит не через заслуги, не через усердие человеческие, но только лишь по милости Божией и по благодати Божией. 그리고 예복을 입지 않고 들어온 사람을 가르쳐서 뭐라고 하셨습니까? И здесь, рассказывая о том человеке, который вошел, не одевшись в одежды брачные, 13절 같이 읽겠습니다. 13 стих вместе прочитаем. «Тогда сказал царь слугам, связав ему руки и ноги, возьмите его и бросьте во тьму внешнюю. Там будет плач и скрежет зубов». 예복을 입지 않은 사람은 결국 바깥 어두운 곳, 곧 지옥에서 슬피 울며 이를 갈게 될 것이다라고 В 말씀하셨어요. конце концов, здесь говорится, что человек, который не облег себя в одежду брачного пира, он будет выброшен во тьму внешнюю. 결국에는 지옥에 간다라는 В 거죠. конце концов, это слово говорит, что он пойдет в ад. 자, 이 혼인 잔치의 비유에서 지옥에 가는 사람들은 딱 세 부류입니다. Через эту притчу, через брачную притчу, есть три категории людей, есть три типа людей, которые идут в ад. 첫 번째는 초청을 거절한 사람. В первую очередь, те люди, которые отвергают приглашение на это брачное пиршество. 두 번째는 거절할 뿐만 아니라 대적한 사람. Второе, те люди, которые не только отвергают, но и специально делают так, что оскверняют это Евангелие. 그리고 예복을 입지 않고 들어온 사람. И те люди, которые не одеты в одежды, не облекли себя в одежды брачного пира. И вошли. 14절입니다. 14 같이 стих. 읽어볼까요? Давайте вместе прочитаем. «Ибо много званых, а мало избранных. 청함을 받은 자는 많되 택함을 입은 자는 적다. Ибо много званых, а мало избранных». 이 말씀은 참석한 사람들은 많은데 그중에 예복을 입은 사람은 너무 적다라는 거예요.
Это означает, что на тот момент в пиршестве было много присутствующих, но лишь немногие из них были в одеждах этих брачных. 정말 안타깝고 두려운 말씀이죠. Это в действительности печальное и страшное слово. 사실은 너무 안타까운 말씀입니다. Это в действительности печальное слово. 실제로 많은 사람들이 교회당에 다니지만은 Фактически, хоть и многие люди в нынешнее время ходят в церкви, 참으로 구원을 받고 참으로 영혼의 문제를 해결하는 사람들은 너무 적다라는 거예요. это тот факт, что слишком много людей действительно не спасены и живут в действительности, решая собственными какими-то делами, собственными стараниями. 하나님을 믿는 사람처럼 보이지만 참으로 거듭난 사람들은 너무 적다라는 거예요. Кажется, что есть много людей, которые верят в Бога, но слишком мало людей, которые действительно рождены свыше. 불신자들 중에서 하나님을 믿는 사람들도 너무 적습니다. Также и внешне это выглядит красиво. Большинство людей в облике своем говорят, что верят в Бога, но действительно это не так. 근데 하나님을 믿는 사람들 중에서 거듭난 사람들은 더 적은 거예요. Но среди верующих в Бога людей истинно спасенных тоже малое количество. 겉으로는 아름답게 보이지만 Снаружи может человек показаться и хорошим, 하나님이 준비하신 예복은 입지 않았습니다. но он не одел одежду, приготовленные для брачного пиршества Божьего. 구원의 옷은 입지 않은 사람들이 너무 많아요. Очень много людей, которые не одели в себя в спасение, в ризы спасения. 예수님께서 말씀하셨습니다. Иисус сказал такие слова: 적은 무리여 무서워 말라. «Не бойся, малое стадо». 적은 무리라고 하셨습니다. Малое стадо, сказал. 주님께서 이렇게 말씀하신 이유가 무엇일까요? В чем же причина? Почему же Господь сказал такие слова? 영원한 생명과 진리를 찾는 사람들이 너무나도 적기 때문이에요. Из-за того, что очень мало людей, которые ищут истины и праведности Божией. 보십시오. 예수님께서 공생의 시대 때 육신의 떡을 떼어줄 때에는 사람들이 구름대와 같이 몰려들었죠. Когда Иисус разделял хлеб плоти для людей, когда Он показывал эти вещи, 1000 людей, как облака преследовали Его. Они. 그런데 생명의 떡을 먹고 영생해야 된다라고 하니까 어떻게 했습니까? Но когда они вкушали, разделяли хлеб плоти, и когда Он начинал говорить о хлебе, о пище духовной, что они делали? 다 떠나가고 12제자만 남았어요. Все сбежали, остались только 12 учеников. 복음을 들은 사람들은 셀 수 없이 많습니다. Много людей, бесчисленное множество людей, слышащие Евангелие. 그냥 듣고 지나치는 사람들이 훨씬 Но 많습니다. очень количество людей, которые просто проигнорировали это слово. 너무 안타깝죠. Это очень печально. 너무 안타까운 거예요. Очень печальный факт. 하나님의 은혜에 이르지 못한 자가 있는가 두려워하라고 했습니다. Здесь сказано: «Не бойся, малое стадо». 여기 계신 모든 분들이 정말로 구원의 옷을 입고 함께 천국에 가는 것이 가장 좋죠. Конечно же, самое лучшее развитие того, что все здесь сидящие сейчас люди полностью спасены, одеты в одежды спасения и вместе попадут в Царствие Божие. 하지만 여기에도 Но даже здесь 구원의 옷을 입지 못한 사람들이 분명히 있을 수 있습니다. обязательно может быть так, что есть люди, которые еще не одеты в одежды спасения. 초청은 받았는데 택함을 받지 못한 사람들이 있을 수 있어요. Могут быть те люди, которые приняли приглашение, но еще не ответили, 그래서 не 돌아봐야 пришли. 됩니다. Поэтому нужно обращать внимание на себя. 그래서 자신의 믿음을 점검해 봐야 되는 거예요. Поэтому нужно проверять свою веру. 말씀 앞에 나의 믿음이 정말로 주님 앞에 올바른 믿음인지를 시험하고 확증해야 되는 거예요. Перед Словом Божьим мы должны проверять себя, действительно ли моя вера истинная, действительно ли я приобрел его. 그래서 집회 가운데 함께 해야 되는 겁니다. Поэтому нужно быть вместе на семинарах. 주일날만 오고 집회에 안 오면 구원받았다라고 어떻게 그것을 확신할 수가 있어요? Если человек приходит на воскресную проповедь, а на семинар не приходит, как он сможет понять, что он спасен или нет? 정말로 영생을 얻을 수 있는 잔치에 오지도 않는데 내가 구원받았다라고 어떻게 확신할 수 있습니까? В брачный пир, на котором можно в действительности распознать себя, он не приходит. Как он может в дальнейшем говорить и быть уверенным во своем спасении? 절대로 확신할 수 없어요. Этот человек не может быть уверен. 가장 중요한 잔치에 나오지 않는데 내가 어떻게 구원받았다라고 생각하고 살 수가 Человек не 있습니까? приходит на пиршество, самое важное, через которое он может приобрести его. Как он сможет в дальнейшем понять, спасен он или нет? 어떻게 믿음을 시험하고 점검할 수가 Каким 있겠어요? образом человек может проверить себя
в вере. 그리고 아무리 임금이 준비한 혼인 잔치에 오고 싶어도요. 청함을 받지 못하면 올 수가 없습니다. 그렇죠? Но насколько бы сам человек, этот гость, не хотел бы прийти на пиршество, но если приглашение не получит, он не сможет сам самостоятельно прийти, правильно? 마태복음 22장 한번 От 보겠습니다. Матфея 22 глава. 9절로 10절. От Матфея 22 глава, 9 и 10 стихи. 같이 읽겠습니다. 22 глава, с 9 по 10 стихи. Если нашли, вместе прочитаем. «Итак, пойдите на распутье, и всех, кого найдете, зовите на брачный пир. И рабы те, выйдя на дороги, собрали всех, кого только нашли, и злых, и добрых, и брачный пир наполнился возлежащими». 자, 임금이 준비한 이 혼인 잔치를 청하는 역할을 누가 합니까? Приглашение. Для того, чтобы приглашать на этот приготовленный пир царя, кто выполняет эту роль? Кто выполняет эту заслугу? 종들이 하죠. Делают рабы, да? 근데 봐보세요. Слуги. 처음에 청했던 사람들이 아무도 안 왔어요. Вначале кто приглашал? Никто не пришел. 그래서 Вначале 임금 кого приглашали? Никто, ни один не пришел. 이때 상황을 한번 생각해 보세요. Сами подумайте эту ситуацию. 그래서 임금의 아들이 혼인 잔치를 하는데 손님이 아무도 없어요. Царь женит своего сына и приглашает на брачный пир. Но ни один человек не хочет прийти. 잔치집에 손님이 없으면은 그것만큼 슬픈 게 어디 있어요, 그렇죠? Но, 잔치집에. но если это было бы там похороны, да? Представим, что это было бы время похорон. Насколько бы это грустно и печально было, 여러분들 если не пришли. 자녀가 결혼을 하는데 Если вы, уважаемые, вот ваш ребенок женится, да? 그 잔치에 손님이 아무도 없어요. И на этот пир, на этом пире никого нету. 그러면은 그게 잔치집일까요, 초상집일까요? Это место пира или место похорон? 기쁨이 아니라 슬픈 시간이겠죠, 그렇죠? Конечно 기뻐야 же, 될 시간에. конечно же, это время для того, чтобы радоваться, но это время радости становится временем печали. 자, 이때 종들의 마음은 어땠을까요? Тогда слуги в каком состоянии были? Какое же сердце было у слуг? 야, 이거 어떻게 하냐? Что делать? 우리 임금님이 가장 기뻐하고 즐거워야 될 시간인데 손님이 아무도 없다. Наш царь, наш господин должен веселиться, должен радоваться, но нету гостей. 그때 임금이 명령을 했죠. Тогда царь повелел: 사거리에 나가서 идите на распутье. 만나는 대로 혼인 잔치로 데리고 와라. Кого встретите, всех приводите. 그래서 정말로 종들이 열심히 청했을 거예요. И тогда действительно слуги, они усердно начали проповедовать. 정말 적극적으로 최선을 다해서 청했을 겁니다. И эти люди действительно искренне, изо всех сил своих начали проповедовать и говорить это людям. 뭐라고 말했을까요? Что они, наверное, говорили? 모든 것이 다 갖추어졌으니 오기만 하십시오. Все приготовлено, просто придите. 정말 최선을 다했을 거예요. Конечно же, они делали все возможное, что в их силах, 임금을 생각하면서. думая о своем царе. 그래서 그 Беспокоясь о 집에 нем. 잔치집에 손이 가득했죠. После этого дом царя, он полностью преисполнился гостями. 잔칫날에 손님이 가득하면은 그 임금이 얼마나 마음이 기쁘겠습니까? В день пиршества, если дом наполнен этого царя, насколько же он будет рад? 얼마나 임금이 그 모습을 보고 뿌듯했겠어요? Насколько же будет доволен в себе этот царь? 근데 종들이 가만히 있으면은요? Но если слуги бы на месте стояли и ничего не делали бы, 종들이 사거리로 나가서 청하지 않으면은요? если бы слуги не пошли на распутье, на этот путь, и не проповедовали, не приводили бы людей, что бы 혼인 было? 잔치가 텅텅 비는 거예요. Дом царя, он полностью был бы опустошен. 마찬가지로 하나님의 나라에 들어갈 수 있는 영광스러운 잔치에 사람을 초대해야 되는 그 일은 누가 하는 겁니까? А кто же тогда соделывает ту работу приглашения людей, призывания людей на пиршество, на дом царский? 구원받은 그리스도인들이 하는 거예요. Спасенные христиане. 구원받은 우리들이 하는 겁니다. Мы, спасенные люди, это делаем. 특별히 내일부터 성경 강연회가 진행이 되죠. Особенно с завтрашнего дня у нас будет проповедоваться библейский семинар. 죄인이 유일하게 구원을 받고 천국에 갈 수 있는 말씀이 전해지는 시간입니다. Это время, когда будет проповедоваться только лишь слово, через которое человек сможет познать истину и попасть в вечный рай. 어떤 잔치입니까? Это что за пир? 천국 잔치예요. Это райское пиршество. 우리가 성경 강연회라는 이름으로 부르지만 사실은 천국 잔치입니다. Хоть мы библейским семинаром это называем,
но по сути своей это райский пир. 그 잔치에 사람들을 마땅히 초대해야 되지 않을까요? Не должны ли мы приглашать людей на это пиршество? 나랑 상관없는 게 아니에요. Это не относится, это не дело, что это не относится ко мне. Это тоже к 얼마나 вам 하나님이 относится. 그 잔치를 준비하기 위해서 간절한 마음으로 준비하셨겠습니까? Насколько же это все мы делали с искренним желанием и насколько старанием все это приготавливали? 얼마나 하나님이 그 잔치를 통해서 그러니까 한 영혼이라도 그렇게 구원받기를 원하는 간절한 마음으로 그 잔치를 준비 허락하셨을까요? Насколько же Господь приготовил это пиршество? Насколько же с большим желанием принятия у себя этих людей Он это делал? 근데 그 가운데 손님이 없다면 Но если на тот момент не будет гостей у него дома, 그리고 그것을 청해야 되는 종들이 아무런 생각도 없다면 간절한 마음도 없다면 그 주인은 얼마나 마음이 아프겠습니까? и если у этого царя, у слуг у этого царя, у них не будет мыслей даже, не будет хотения, не будет старания кого-то призывать и приглашать, какое же сердце печальное будет у царя самого? 사거리 길로 나가서 적극적으로 청해야 되는 거예요. Мы должны идти на распутье и изо всех сил проповедовать. 천국에 갈 수 있는 말씀이 있습니다. Есть слово, которое может отправить вас в рай. 하나님의 나라에 들어갈 수 있는 잔치가 있습니다. Есть пиршество, в котором вы можете действительно войти в Господа. 모든 것을 갖추었으니 오기만 하세요. Все приготовлено, просто лишь придите. 그렇게 말해야죠. Нужно говорить так. 우리가 그 일을 하지 않으면 Если мы не будем делать это дело, 아무도 그 잔치에 참여하지를 못해요. никто не будет присутствовать и никто не будет находиться на этом пиршестве. 하나님이 알아서 보내주시겠지. Господь сам, наверное, пошлет. 알아서 안 보내주십니다. Господь просто так сам не посылает. 종들이 나가서 청하지 않는데 어떻게 보내주십니까? Слуги не идут, не работают, не выходят, не проповедуют. Как он просто так может 하나님이 послать 하셔야 человека? 될 일이 있고 우리가 해야 될 일이 있는데 Есть дело, которое должен делать Бог, есть дело, которое мы должны делать. 우리가 해야 될 일을 하지 않으면서 하나님의 도우심을 바랄 수는 없는 거예요. Если мы не делаем дело, которое от нас зависящее, если мы не делаем свое дело, как мы можем просить у Господа этого? 그런데 오는 손님은 있는데 Но есть гость, который хочет прийти. 그 잔치를 주인과 함께 준비하는 사람들이 없다면 어떻게 될까요? Но если не будет вместе с этим хозяином тех людей, которые будут приготавливать это пиршество, которые будут вместе с ним помогать, что будет? 손님을 불러놓고 일하는 사람도 없고 대접할 사람도 없다면 Хоть и мы пригласили этих гостей, хоть и пригласили на пиршество гостей, но не будет тех людей, которые будут готовить какую-то пищу, будут приготавливаться к встрече к гостям. 말이 안 되잖아요, 그렇죠? Невообразимо, да? 그건 말이 있을 수 없는 Неразумно 일이죠. получается. 이번 주 한 주간은 Эта неделя 하나님께서 한 영혼을 정말로 영혼을 구원하기 위해서 베풀어 놓은 정말 큰 잔치예요. это в действительности большой пир, большое пиршество, через которое собирает сам Господь. 잔치를 여는 겁니다. Мы проводим пиршество, уважаемые. 우리가 그 가운데 마땅히 함께 해야 되고 В этом процессе мы должны, естественно, и обязательно быть вместе. 또 잔치를 준비하는 사람들이 손님보다 늦게 오면 안 되겠죠. И также те люди, которые приготовляют и которые готовятся к пиршеству, они же не должны приходить позже гостей, да? 손님들보다 먼저 와서 잔치를 준비하고 Они же должны заранее приходить, прежде чем гости, приготовиться и встречать гостей. 그럼 손님이 오면 어떻게 해야 돼요? Когда гости приходят, что нужно делать? 정말 반갑게 맞아주는 거예요. Действительно, очень приветливо нужно приветствовать. 새롭게 처음으로 말씀을 듣는 사람들이 오시면 Когда будут люди, которые приходят впервые послушать это слово, 정말 웃는 모습으로 반갑게 맞이해 줘야 되는 거예요. действительно очень доброжелательно, с улыбкой на лице мы должны встречать этих людей. 그게 교회의 모습을 보여주는 거고 Это показывает образ церкви нашей. 그 교회의 모습을 통해서 말씀을 듣기 전에 말씀 앞에 마음이 열리게 되는 거예요. И через это у людей раскрывается сердце к церкви нашей, по отношению к церкви. 그래서 한 주간 Поэтому всю 진행되는 неделю. 천국 잔치 가운데 모두가 함께 참여하고 И поэтому участвуйте, пожалуйста. Будем вместе участвовать на недельном пиршестве, которое мы планируем провести. 사거리로 на 나가서 этой 청한 неделе. 것처럼 다시 한번 말씀을 듣고자 하는 사람한테 권해보고 Также, точно так же, как и проповедовали, идя на перепитие дороги,
точно так же попробуем привести новые души. 모두가 한 주간 참여하는 귀한 시간 되셨으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы этот недельный промежуток времени был драгоценным, в котором вы также все будете принимать непосредственное 그게 участие. 마땅히 우리들이 해야 될 일이에요. Это дело, которое мы в обязательном 그리고 порядке должны 깐트교회뿐만 делать. 아니라 Но не только лишь в Канской церкви 또 это 도고마 будет 교회에서도 проводиться. 또 까라발타 교회에서도 같은 시간에 집회가 진행이 됩니다. В одинаковое время, в одно и то же время будет проповедоваться Евангелие, будет проводиться семинары в Карабалтинской церкви и также в Токмакской церкви. 또 키르기즈스탄 곳곳에서 진행이 되는 그 천국 잔치 가운데 또 함께 기도해 주시면 И хотелось 기도해 주시면은 감사하겠습니다. И буду благодарен вам за то, что если вы будете молиться также за все пиршества на этой неделе, которые будут проводиться у нас в Кыргызстане. 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим. 하나님 아버지 감사합니다. Господь Отец наш, мы благодарим Тебя. 저희에게 참 주님 보시기에 아무것도 내세울 곳 없고 보잘것없는 저희들에게 또 주님의 오직 은혜로 구원의 옷을 입혀주시고 주님의 자녀를 삼아 주셨습니다. Господь, Ты, избрав нас, одел в ризы спасения, облег нас в белые одежды и сделал нас чадами Своими. За это мы благодарим Тебя, Господь. 또 저희들이 구원의 잔치를 통해서 구원의 옷을 입은 것처럼 또 다음 주 한 주간 또 많은 영혼들이 구원함을 얻을 수 있는 또 성경 강연회가 또 계획되어 있습니다. И так же, как мы оделись в ризы спасения, белые одежды, Господь, помоги, чтобы и мы запланировали на следующую неделю проповедь слова, через которое люди могут также понять истину. 그 가운데 귀한 영혼들이 함께할 수 있도록 도와주시고 И, Господь, помоги, чтобы в это время новые драгоценные души могли прибыть вместе с нами. 또 그 귀한 영혼들이 또 잔치 가운데 나올 수 있도록 또 우리들이 또 입을 열고 더 간절히 권할 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы мы стали теми людьми, которые будут искренне проповедовать и будут приглашать людей на это пиршество. 그래서 귀한 영혼이 정말 구원받고 하나님께 영광을 돌리고 또 기쁨이 되는 귀한 시간이 될 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. Господь, просим Тебя, чтобы это время стало драгоценным временем, чтобы через это времени Ты мог прославиться, Господь, и многие души могли прославить 저희들의 Тебя. 마음이 복음 안에서 하나 될 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы Евангелие стало единым в наших сердцах. 주님과 같은 마음으로 또 집회를 준비할 수 있도록 도와주시고 Господь, помоги, чтобы с единым сердцем мы могли приготавливаться к этому 또 주님과 семинару. 같은 마음으로 또 집회에 참여하는 영혼들을 불쌍히 여길 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И, Господь, также в процессе приготовления на этот семинар помоги, чтобы мы могли в действительности сокрушенным сердцем и также с жалостью относиться к душам новым 한 слушающим. 주간 주 성령님께서 또 함께 해 주시기를 간절히 부탁드립니다. Также просим Тебя, Господь, всю эту неделю во время проповедования Твоего Слова прибудь вместе с нами. 말씀 위에 모든 이제 시종도 주님께 의지합니다. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Все оставшееся время после слова отдаем также в Твои руки, Господь, и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 네, 큰오빠 형님 광고해 주세요. Okay.